Пожалуйста, я очень долго делал тот хук, досмотри до конца, умоляю. Это DJ Double, ну или мой цифровой двойник. Так в кино делают всякие безумные фуете или даже воскрешают актеров. Это DJ Double, это DJ Double, это Диди Double. Сейчас тебе тоже сделаем маленького убогого диджи-даблика. На любом нейросайте кидаем свою фоточку в Т-позе и поскорее валим отсюда, пока не закусали комментаторы. Этого паренька кидаем на Миксама и делаем любую анимацию. И вы спросите, что мне с этим делать? Надо просто синхронизировать позу с реальным видео и на этом моменте совершить подмену понятий. Накидывайте как можно больше моушн блюра, и никто даже не заметит ваш переход.